А вот школьникам из селения Лискен посещать мероприятия во Владикавказе удается не всегда. Поэтому многое они организовывают сами. Активно в селении работает Дом культуры. Его открыли после реконструкции около года назад. Как сейчас организована работа, знает наш корреспондент Алина Хасцаева. Арина Бадзеева учится играть на далафандыре. Национальный эстинский инструмент привлек внимание девочки особым звучанием. Признается, занятие ждет с нетерпением. Я хожу на этот кружок, потому что я хотела научиться играть на национальных инструментах. Мы разучиваем разные эстинские мелодии, например, дегорская хонга, девичий, заманкурская хонга. В дальнейшем я тоже хочу играть на этом инструменте. Оркестр струнных народных инструментов – гордость Дома культуры селения Лискен. Руководители учреждения возлагают на коллектив большие надежды. И не зря. Они уже достойно показали свое мастерство в республике и за ее пределами. Но это еще не все, чем могут занять ребят в селении Лискен. В Доме культуры работают секции театрального мастерства, прикладного и изобразительного искусства и даже хореографии. Кстати, желающих учиться национальным танцам достаточно много. 3 группы по 30 человек. Я начала ходить на танцы в 4 года, уже хожу 9 лет. Не представляю свою жизнь без танцев. Это мое хобби. После того, как здание отремонтировали, желающих идти на танцы стало больше. А вот на занятиях по прикладному искусству мальчики учатся обращаться с деревом, выжигают и занимаются резьбой. Начинали с малого, делали ложки и чаши. Со временем научились делать красивые шкатулки и даже небольшие скульптуры. Свои работы планируют представлять на выставках. Дети с удовольствием посещают кружки. Специально для их удобства график занятий составили именно так, чтобы у каждого была возможность заниматься в нескольких сразу. Преподаватели признаются, талантов много. Главное – помочь их раскрыть. У нас уже есть свои достижения. Это оркестр струнный наш. Они выступали уже во Владикавказе на мероприятиях, выступали в районном центре, выступали в Ордоне. Были поощрения, да, и руководителю, и деткам. Мы возлагаем на них огромные надежды, да, думаем, что такого оркестра в республике нет. Будем еще усиляться, да. Работы прикладного мастера нашего, его учеников тоже выставлялись на выставках. В Доме культуры есть и своя библиотека. Здесь регулярно проводят литературные вечера и конкурсы чтецов. А на мастер-классах детям рассказывают о старинных инструментах и предметах быта. Словом, здесь каждому есть чем заняться. Главное – желание.